Всем привет, с вами Фуза, и вы на канале Pinball Russia. Мне приехала очередная посылочка, в которой находится вибромотор для пинбола. Сегодня я вам расскажу, что это такое, как он работает и как его устанавливать. Поэтому заваривайте чаи и кофе, берите всякие вкусняшки, ну а мы начинаем. Вибромотор в пинболе не такая уж и новинка. На моей памяти я впервые с ним столкнулся, когда играл в пинбол Earthshaker. Этот пинбол произвели аж в 1989 году. Там по сюжету игры, когда на поле начинался режим землетрясения, игрок ощущал это на себе, потому что автомат начинал вибрировать, и это был достаточно клевый эффект для тех лет. Позже вибромоторы использовались и в других пинболах, хоть это и не было массовым явлением. Сейчас ситуация изменилась, и в практически каждый современный пинбол можно поставить вибромотор, поскольку производители заранее подготавливают свои пинболы для этого, а коллекционные издания поставляются уже сразу с предустановленным вибромотором. На мой взгляд, у вибромотора есть как плюсы, так и минусы. Давайте начнем с плюсов. Первый плюс – игра с ним более приятная и интерактивная. Расскажу на личном опыте. Во многих пинболах по сюжету игры есть взрывы, какие-то выстрелы или нанесение урона, которые очень прикольно ощущаются в виде потряхиваний. Второй плюс – это простота установки, в чем мы сегодня с вами убедимся в ролике, поскольку я покажу, как это все устанавливать. Третий плюс в том, что продавая пинбол с этой опцией, вы можете его дороже продать. Даже если новый покупатель не захочет за него платить, вы очень быстро можете его снять и переставить на другой пинбол. К минусам можно отнести то, что вибромоторы не универсальны. То есть принцип их работы как бы одинаковый, но для подключения к определенному пинболу нужно приобретать такой комплект, который рассчитан на работу с железом, на котором построен ваш пинбол. Конкретно наш экземпляр сделан для архитектуры Stern Sam. Второй минус – это их стоимость, примерно 100-150 за комплект в зависимости от системы, на которой работает ваш пинбол. Третий минус в том, что вибрации технически могут влиять на игровой процесс, тем самым меняя траекторию полета шарика. В любом случае, если он вам надоест, его всегда можно отключить в настройках. Давайте покажу, что поставляется в конкретном моем случае вместе с вибромотором. В зависимости от версии комплектация, естественно, может меняться. Вот так вот выглядит сам вибромотор. По факту это разбалансированный электромотор с двумя грузами на концах. Внизу у основания находится 4 отверстия для того, чтобы прикрутить его к корпусу автомата. Сверху 2 отверстия, чтобы поставить защитную крышку. Защитная крышка у нас выглядит вот таким вот образом. Здесь 2 винтика для того, чтобы прикрутить его к вибромотору. В нашем случае поставляется специальная плата для подключения к Stern Sam. Здесь у нас подключаются провода от плат питания, сюда подключается вибромотор. Здесь стоят 2 предохранителя на случай, если вдруг вибромотор начнет хандрить, чтобы он нам не спалил все остальное железо в пинболе. В нашем случае еще идет кабель подключения к Stern Sam. Это конкретно для нашей модели, в других моделях это может отличаться. Он подключается у нас к плате, которую я только что показывал. И 4 винтика для того, чтобы прикрутить его к корпусу автомата. Вот, собственно, и все. Сегодня мы будем ставить вибромотор в автомат Iron Man от Stern Pinball. В первую очередь выключаем автомат, дальше снимаем защитную защелку, закрываем дверь и снимаем стекло. Обязательно извлекаем из автомата все шарики и устанавливаем поле в вертикальном положении. В новых пинболах Stern вибромоторы располагаются у правой стенки. В нашем случае, поскольку это модель 2014 года, он находится с левой стороны. Под него в заводской комплектации уже подготовлены 4 отверстия с резьбой. Устанавливаем его на это место и прикручиваем 4 болтами. Крайне рекомендую немного смазывать резьбу болтов на силикон, чтобы избежать раскручивания. Еще один важный момент, чтобы провод нигде не пересекался с движущимися частями вибромотора. После ставим крышку и прикручиваем ее на 2 винта. Дальше нужно установить плату с предохранителем. Для нее также имеется 4 подготовленные отверстия на стенке автомата, куда она прикручивается шурупами. Следующий шаг – берем провод из комплекта к вибромотору и подключаем его в 2 этих местах. Цвета у проводов на разъемах должны совпадать. Оставшийся коннектор подключаем к установленной плате, туда же подключаем кабель от вибромотора. После того, как все установлено, нужно проверить, все ли правильно работает. Открываем дверцу, нажимаем зеленую кнопку, попадаем в сервисное меню. Выбираем пункт Diag, это диагностика, дальше выбираем Coil, это тест катушек. Дальше мотаем до 8 пункта, где будет написано Shaker Motor. Закрываем дверцу, чтобы подать питание на катушки, и нажимаем кнопку Start. Как вы слышите, автомат вибрирует, значит мы все сделали правильно. Поэтому теперь все делаем в обратном порядке. Устанавливаем поле в горизонтальное положение, загружаем шарики, устанавливаем стекло и ставим защелку обратно.
Как вы убедились, в установке вибромотора нет каких-либо существенных сложностей. Мне кажется, даже моя жена его сможет установить, а если ей за это еще и заплатить, то она точно справится. Надеюсь, вам было интересно и понятно. Пишите в комментариях, что вы думаете по поводу этой фишки, нужна она в пинболах или не нужна. Не забывайте ставить лайки, подписываться, кому интересна эта тема, и жмите на колокольчик, чтобы быть в курсе всех последних видосов. На сегодня все. Всем спасибо за просмотр. Увидимся на следующей неделе. Пока!